Врач-офтальмолог ко мне направил чихуахуа с жалобами на слезящиеся глаза, на храп, выделение из носа. Изначально владельцы обратились к офтальмологу по причине того, что текут глаза, и это беспокоит владельцев. При осмотре были выявлены серьезные проблемы с зубами, так как по анатомии корни зубов расположены очень близко к пазухам, и бактерии, которые в ротовой полости, они также распространяются и по близлежащим тканям, и вследствие этого мы можем видеть выделение из глаз, мы можем видеть выделение из носа, чихание, храп, ринит. Мы приняли решение с этой собакой санировать ротовую полость, мы удалили больные зубы. Когда прошел период восстановления, у собаки были чистые глаза, она перестала храпеть и прошли выделения из носа. Иногда проблема может скрываться под другими симптомами, поэтому важно подходить к лечению ваших питомцев комплексно.